с вами редактор. Сегодня снимаю видео, как громко свистеть. Чтобы свистеть громко, вам покажет мой друг Айдар. Давай. Чтобы громко свистеть, надо язык поднять вверх, а зубы вниз. И все время вы попробуйте, и у вас может получиться. Ну как? Я сейчас попробую. И вот мы вам показали, как громко свистеть. И всем пока! До новых встреч! Если мы наберем 100 000 человек, мы еще выйдет много новых видео.